уж 7 десятков лет живут те, кто рожден был утром грозным. Рассветы мирные встают, а память вызывает слезы. Все рухнуло в тот сонный миг, и ад ворвался на рассвете. Был первый бой и первый крик. Пришла война, родились дети, и вам пришлось все годы жить под знаком скорби и печали. Не в силах матери забыть, как вы от голода молчали, а вы росли вместе с войной. Иного мира вы не знали. Кусочек сахара с водой пределом ваших был мечтаний. Но вот окончилась война, и ты недоуменно, строго смотрел, как мама обняла солдата с плачем у порога. А он, колючий и чужой, тебя подбрасывая в небо, кричал: «Сынок, сынок родной, ах, как давно я дома не был!»